Арест и жестокий приговор, 14 лет строгого режима. За процессом в Москве по мере возможности следит наш корреспондент Павел Тухто. Нашей съемочной группе запретили снимать оглашение приговора в зале суда без каких-либо объяснений со стороны судьи. Когда адвокаты и родственники вышли из здания, на них не было лица. Никто не ожидал такой суровый приговор. За провокацию, таблетки от кашля и $200, 14 лет тюрьмы. Ну как мы предложили, да, но тем более, какие деньги это? $200, это разве это деньги? И получить 14 лет. Мне просто слов сейчас нет. В злополучном Тусале есть декстрометорфан-гидробромид, и он признан психотропным веществом. Но он же содержится еще как минимум в 5 препаратах, которые разрешены к продаже на территории России. Например, в популярном средстве от простуды Колдрекснайд. Но они даже не предполагали, потому что везли эти свободно, никого не пряча, ничего. Потому что я знаю своего сына уже. Он вообще даже с правоохранительными органами только встречался, когда получал паспорт. Это была провокация, говорят адвокаты. Совершена она под видом оперативного мероприятия работниками правоохранительных органов России в нарушении норм Конвенции о правовой помощи и без соответствующего согласования с белорусской прокуратурой. В июле месяце в федеральный закон об оперативно-розыскной деятельности было внесено дополнение. Прямо написано, запрещается провокация правоохранительных органов, то есть вот те действия, которые были совершены в данном случае, на сайт вышли, потом пригласили вот этих двух граждан Беларуси, Чичурова, Лагуна, вот. То есть действия были со стороны сотрудников, вот. А это недопустимо по новому законодательству России. Никто не скрывал о том, что они проводили оперативные мероприятия на территории другой страны. Они даже не нашли себе силы уведомить ни одной из правоохранительных органов Беларуси. И самое страшное, что заканчивается практика, когда белорусские граждане буквально становятся мальчиками для битья. То есть, возможно, их провоцировать на приезд в Россию с той продукцией абсолютно легальной и законной в Беларуси, чтобы здесь им вменять особо тяжкие преступления. Из ребят сделали особо опасных контрабандистов и наркодилеров. Но ведь вся политика в Беларуси и в России направлена на то, чтобы из преступников делать нормальных людей, а не наоборот. Петр Чичуров, отец осужденного Александра, уже написал открытое письмо. Крик о помощи к белорусским властям, которые должны защитить своего гражданина. Ну, собрать подписи о неправомерных действиях госнаркоконтроля и вообще судебной инстанции, которая проходилась с явной классификацией, которая заказана была госнаркоконтролем. И вопрос в белорусской стороне, поднимет ли она вопрос о незаконном деятельности оперативных сотрудников, о провокации преступления со стороны работников госнаркоконтроля ФСКН и о произвольном появлении. Мы вдруг узнали в ходе этого суда, что у нас есть таможенная граница, отмененная еще в 1994 году. На обжалование приговора теперь есть 10 дней. В таком случае дело Александра Чичурова и Сергея Лагуна будет рассматриваться в Московском городском суде. Если там воспримут доводы адвокатов, впоследствии оно может быть возвращено на повторное рассмотрение в Тверской суд российской столицы. Павел Тухто, Александр Мельник, агентство «Теленор».